Мы недавно вернулись с отпуска. И посмотрите, что я привезла. Это шишечки серебристой... Нет, не серебристой, седой сосны. Мы были в Хорватии и были уже несколько раз в этом месте. И я, поскольку любитель собирать всякие шишки, я собирала уже большие такие. И они вот именно как покрыты седым таким налетом. И я впервые в жизни, если честно, увидела вот такие вот маленькие шишечки. Потому что я никогда этим не интересовалась. И варенье я никогда не варила. Но сегодня я попробую сварить это чудесное варенье на зиму. Давайте приступим. Для начала я узнаю вес. 323 грамма. Ну, поскольку это варенье не едят прям так ложками, я думаю, что мне достаточно. Я залила шишки водой, чтобы их промыть. Я знаю, некоторые их вымачивают сначала, но я этого делать не буду. Хорошо промою, переложу в кастрюлю. Переложила все в кастрюлю. Буду варить в кастрюле из нержавейки, потому что в эмалированных кастрюлях могут быть всякие проблемы, поскольку в шишках содержится смола. И посмотрите, все, что у нас осталось в воде, это кусочки смолы, всякая грязь. В общем, промывайте обязательно. Залила водой, и вода должна быть как минимум плюс 1 сантиметр над шишками. И ставлю это на медленный огонь. Поставила на плиту, но на троечку. У меня на плите 9 ступеней, и вот из них я выбрала тройку. И поставлю на 40 минут. Прошло 40 минут. Я добавляю сюда 325 грамм сахара. То есть у меня 1 к 1. Сколько плодов, столько и сахара. И варю до закипания. Также я добавляю 1 столовую ложку лимонного сока. Варенье во время варки выделяет смолу, поэтому оно прилипает, скажем так, вот к этой ложке. Но вы спокойно можете потом ее почистить при помощи спиртового какого-нибудь раствора. Мое варенье закипело. Я ставлю 5 минут, и дальше я его выключу, и оно будет стоять у меня до полного остывания. Полностью все остыло. Я снова включаю плиту и дам провариться минут 15, не доводя до кипения. Прошло 15 минут. Варенье пыталась потихоньку закипать, но я все равно убавляла в плиту. Далее я накрываю полотенцем и крышкой. И даю остыть уже до завтра. Оставлю так стоять на плите. Показываю, что у меня в кастрюле. Видите, во что все это превратилось? И ложка вот такая вот. Это все смола. Далее я выловлю все шишки. И сироп оставлю дальше кипеть, чтобы он немного загустел. Смотрите, шишки я все выловила. И что осталось у меня в кастрюле, конечно, это все вид такой довольно-таки непримечательный. Поэтому я пропущу через пару слоев марли. Вот что я соорудила. У меня дома только железное сито, поэтому я его использовать не буду. Забьется только так. Посмотрите, что осталось на поверхности. И что у нас здесь. Возвращаю кастрюлю на плиту. Кстати, я ее железной губкой очень неплохо так отмыла. И на маленькую ступень оставляю минут на 30-40. Прошли полчаса. Посмотрите, какого цвета у меня сироп. И я возвращаю сюда шишки и проварю еще минут 20-25. Время вышло, и все, больше я варить не буду, потому что этот сироп, он еще загустеет, когда он остынет. Есть небольшая пенка, я ее постараюсь убрать. Я банки всегда мою с содой, потом наливаю вот столько воды и ставлю на полную мощность в микроволновку минут на 5. Крышки я кипячу. Настало время переложить наше варенье в банки. Я купила себе вот такую вот штучку. Посмотрим, как она в применении. Вот это вот варенье, оно, видите, полностью покрыто жидкостью, поэтому оно может спокойно храниться в шкафу. А вот это вот лишь наполовину, поэтому оно у меня будет в холодильнике. Закрою вот так вот полотенцем, можете закрыть одеялом.
И дам полностью остыть. Мое варенье немного остыло. Оно еще жидкое, но по мере остывания оно будет загустевать. Оставлю его стоять до зимы. Надеюсь, вам понравится этот рецепт. Вы его сохраните у себя в закладочках. Желаю вам всего самого хорошего. До скорых встреч. Пока-пока.